Мы разочарованы поражением, но, опять же, надо поздравить команду «Кривбас Баскет». Они тоже заслужили победу. Как бы одно очко, знаете, close game, решали мелкие детали, и поэтому такой результат. Мы допускали определенные ошибки в нападении и в защите, и поэтому потеряли темп игры, потеряли нить игры, позволили им нащупать свою игру и... Скажем так, что мы не владели уже во второй половине и герой или ситуацией, а как... чего-то нам не хватало, чтобы держать и продолжать диктовать наши условия в игре. расстроен после поражения. Поздравляю Кривбаски с победой. У них оказалось больше силы характеру. Наша команда провалила, ну, сказал бы так, полторы четверти. Так, в принципе, пол игры справлялись, выполняли то, что концовки оказались не готовы к чересчур жесткой игре Кривбаса. Поэтому, ну, позволяют им, позволяют не нам. Больше нету комментариев. Хочу поздравить всех с победой нашей команды. Была очень тяжелая игра, э эмоции самые хорошие. Одержали э победу нужную, которая нам нужна в турнирной таблице. Мы потихонечку начнем отрываться от Динамо. И победа, победе я считаю, что большое значение имела командная защита. Мы в защите сыграли хорошо очень в четвертой четверти, поэтому одержали победу. Ну, очень нужная победа, волевая, но при не очень выразительной игре. Мы готовились к этой зоне. Мы готовились к такой форме защиты от соперника, но, к сожалению, в первой половине у нас не все получалось, хотя задумок было очень много. А во второй половине, после нашего совместного собрания, мы решили, что немножечко надо добавить оборотов в защите, что сыграло основную роль. Мы, в первую очередь, отзащищались. Ну и плюс тот факт, что всю четвертую четверть не было челована, зона была открыта. К сожалению, очень тяжело играть, когда два игрока первой пятерки Вообще не помогают. То есть вы видели, на второй минуте сломался Ившин. И неизвестно на какой период. Еще какое-то время мы не сможем рассчитывать на Диму Забирченко. Поэтому играть тяжело. Приходится сегодня не очень удачно. А некоторые ребята вошли, но общий тонус, общий настрой был на уровне. А победа, я же говорю, еще раз повторяюсь волевая и нужная, потому что такие победы делают сильнее, когда ты работаешь и чего-то добиваешься. Конечно, с точки зрения качества игры, наверное, хотелось бы нечто большего, но претензий нет и расслаблений тоже нет. Завтра второй день, две игры подряд тяжело. Игроков у нас полноценных осталось 8,5. Неизвестно, что с челюстью у Щепкина. Сейчас доктор этим занимается. Поэтому, сколько человек смогу рассчитывать, не знаю. команда НФИ всегда опасна на периметре, а маленьких у нас осталось совсем мало. Поэтому никакой расслабленности нет. Лельщика поздравляю с победой. Могу сказать, что э, я думаю, что плей-офф нам не избежать встречи с «Динамо». И такая репетиция была очень интересная. И я думаю, что болельщикам должна была понравиться. Есть вопрос? Да, за счет чего вы, второй вы, вы пропустили только за счет самоотдачи и обороны. Мы взвинтили темп, мы начали жестче прессинговать. Мы не оставляли сопернику время на раздумывание. С этим связано количество перехватов, которые мы вначале достали, а после этого и смогли выиграть этот тяжелый ночь. Какие слова по раздевалке? знаете, эти слова у меня вы не первый спрашиваете, я их держу в секрете. Я думаю, что общей публике будет не очень лицеприятно такое слышать, правда. Но самое главное, что они действуют, а значит они волшебные.